Ты, Женя. Женя, где ты? Я немного не в теме у меня. Я до других стихов писать, в общем-то, не умею. Поэтому прошу прощения сразу. Может, стихи написаны в это время? Что? Стихи написаны в это время. Да, да, да. Ты все о розах, Слушка, Аполлона, о соловьях и шелесте листвы. Твои стихи, как всех, по телефону. Там все как в жизни, уханье и стоны. Но дети не рождаются, увы. Очнись, поэт, от этой жизни, сыны. Хоть чем-нибудь природу удиви. Сразись со львом, подкуй блохе копыта, до поля-то на бочке доплыви. Смотри, как по весне из-под каменьев на шугой пробивается трава. А ты мне все о трохах и сравнениях. При чем здесь трох, была душа жива. И не рыдай, когда придется туго. Учись, дружище, мудрости травы. Но мчишься ты по замкнутому кругу, как всадник, но, увы, без головы. Ну, еще один цветочек. На морозе стынут ели, снег укутал землю плотно. Из зимы на юг летели лев и заяц перелетный. Заскучав под небесами, царь дверей просил косого, далеко ли до Майами, молвил зайчик, полшестого. Что ты мелешь, косоглазый? Может, ты с утра поддатый? Да смущался тот, не рада, я пока что не женатый. Рявкнул лев, каков мерзавец, съев мальца без сожаления. Он не знал, что бедный заяц тугоухим был с рождения. Не играй, чувак, с судьбою, коли ты глух, запомни свято. Не гуляй, не взяв с собою слухового аппарата.